Дальше начинается уже твоя личность. Насколько ты способен из этого потом уже подняться для нового человека, для по-настоящему твоего человека. Я желаю нам всем в 2014 году чуть-чуть приблизиться вот к этому ощущению настоящего своего человека. Если кто-то нашел, флаг в руки и не теряйте. Спасибо, что вы пришли сегодня. Я как бы спокоен, ничуть не расстроен. Немного раздвоен, с налетом иронии. Раздражает в глазах друзей жалость и тянет ужалить, но легче не станет мой анализ. Ты нужна мне,